Выполнили электромонтаж в доме на 200 квадратных метров. Установили оконечные устройства фирмы Schneider Electric. Штробы, вертикальный подъем кабельных линий. Все распаечные коробки у нас собраны за оконечкой в углубленных подрозетниках. Линии пущены по полу в стяжки. Вот все подъемы у нас вертикальные, освещение выведено. Тут тоже у нас освещение, переключатели. И собран бокс на 54 модуля, 22 линии УЗО, диф-автоматы. Все описание у нас здесь для заказчика. Есть контакт 220. Звоните.